И всем привет, ребятки! И я делаю сегодня тутор на то, как получить волосы и ауру. Вы меня об этом просили, так что я так сделаю. Вот. Для волос мы должны зайти в инвент Gucci Town. Надо нам сюда зайти. Заходим в этот ивент. Я уже сюда зашла. И для начала мы пойдем вот сюда вот, в магазин Gucci. Тут мы сможем найти наши волосики. И еще 3 вещички. Наступаем вот сюда. И нажимаем на вот эту вот кнопочку. Немножечко листаем. И тут у нас есть вот эти вот волосы. Тут есть еще одни волосы, футболочка и шляпка. Но в этом видео просто покажу, как зарабатывать эти кристаллики, за которые можно купить эти волосики. Для начала идем обратно на центр. Прыг, скок. Кстати, сейчас у меня идет набор в друзья. И минимум максимум 10 друзей я добавляю пока что. Напишите в комментариях свой ник, и вы можете стать следующим моим другом. Есть всего лишь 10 мест, так что успейте. Вот, я пришла к этому порталу, и тут есть мини-игры. Заходим в этот портал. И сейчас я скажу, что делать. Там будут мини-игры, и там правила будут у вас на экранах. Если вы что-то не поняли, то пишите в комментариях, говорю вам сразу. И тут будут мини-игры. Правила у вас будут на экранах. И так, выигрывая мини-игры, вы сможете получать эти кристаллики, за которые вы сможете купить эти волосики. Ладно. Переходим к ауре. Для ауры мы должны зайти в вот этот вот режим. Алло, Санктуари. Не знаю, как это правильно читается, но в общем. И я уже получила некоторые вещички. Но мы сюда пришли именно за аурой. В общем, объяснение будет недолгое. Мы должны заходить сюда 7 дней. Но не просто заходить, а медитировать 7 дней. Неважно, какая медитация, неважно, сколько минут. Главное, чтобы медитировали 7 дней подряд. Я думаю, все поняли. И если кто-то что-то не понял, то пишите в комментарии.